Ну что ж, дорогие друзья, всем привет! Вы на канале Загорский Данил, и это третья часть про велик Аист, про легенду Аист. В этом видеоролике вы увидите, как я собираю его. Скорее всего, в четвертой части вы увидите, как я гоняю на нем. Почему не в следующем видео? Потому что завтра выйдет первый вложик, который я сниму с моим другом Димой. Так что не пропустите. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, жмите колокольчик. Что ж, я хочу себе купить крепление на голову, так что скоро видео будет еще лучше, потому что я смогу заснять, как я делаю велики, а не только результат. Это первое, что я хотел сказать. Второе, скорее всего, вот четвертая часть выйдет, как я гоняю, и на этом проектные работы будут закончены где-то на ближайшие 10, 11, 12, может 13 дней, где-то так. Ну, до приезда моего напарника, потому что без него мне очень худо. Краску я один не потяну, силу. Это очень и очень мучительно. Когда ты разбираешь сам велик, красишь, шкуришь, это очень сложно. Это второе, что я хотел сказать. Третье, у нас на канале скоро будет еще одна рубрика. Это, как вы уже догадались, вложики, я в самом начале сказал. Вложики и, может быть, какие-нибудь пранки. Я посмотрю, придумаю, может быть еще что-нибудь. Да, скорее всего, пранки. Вроде бы все сказал. Кстати, спасибо тем еще людям, которые подписались. По-моему, 3-4 человека еще подписалось. Хотя, несмотря на то, что видео больше не выходит. Ну, больше. Уже, по-моему, 6-5 дней. Почти уже недели почти нету видео новых. Вот такие дела. Ну что ж, приятного просмотра, ставьте лайки. Давайте на этом видеоролике наберем 5-6 лайков, потому что на прошлом видеоролике даже, по-моему, 5 набралось. Ну что ж, приятного просмотра. Что ж, погнали! Всем привет! Вы на канале Загорский Данил. И это третья часть про велик Аист, про нашу ласточку. Да, помните, в прошлой серии я вам обещал то, что вы видели ее в последний раз в ржавом и в потертом виде. Я вам пообещал, я сделал. Она покрасилась, ласточка покрасилась. Да, колеса, крылья, руль, накладки и велик. Сильнее сушится на улице, она еще не до конца высохла. Ну что ж, друзья, давайте я начну его собирать. Результат буду показывать вам. Вы не забывайте подписываться на канал, про лайки. Что ж, всем приятного просмотра. Погнали. Ну что ж, дорогие друзья, прошло где-то минут, наверное, 40-45. Я собрал только переднюю часть. Это просто ужасно. У меня, походу, то ли болтики потерялись, то ли они где-то лежат, и я их забыл куда положить. Это очень сложно, это не так, как вы себе представляете. Если бы я разбирал скоростник, я еще и скоростник хотел покрасить. Если бы я разбирал скоростник и собирал бы его сейчас, я бы его собирал 2, 3, 4, может и даже и 5 дней. Вот эту гайку я не пойму, куда делал. Вместо ее, по-моему, должна быть другая. Вроде пока все сходится. Руль чуть-чуть поцарапал, но я его опять закрасил. Вот здесь царапина была небольшая. Ладно. Я буду собирать дальше, а вы сейчас же посмотрите. Ну что ж, дорогие друзья, я его дособирал. Наконец, это было очень мучительно. Это был невероятный проект. Я буду его помнить долго и долго. Хорошо, что у меня есть напарник. Он все это будет делать. Грунтовать, красить, шкурить, собирать его. Хорошо, что все это он делает. Ну что ж, а если вам понравился этот проект, понравились все эти серии, поставьте этим всем сериям лайк, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик. И что ж, будем прощаться с вами на проектах, потому что после того, как прилетит мой напарник, только тогда я смогу, наверное, записать следующий проект. А то у меня больше сил не хватит. Ну что ж, всем удачи, всем пока.